Часто задаваемый вопрос, почему полиуретановые втулочки скрипят. Вот у меня передние втулки стабилизатора Camry 40. Смотрите, у моего знакомого Camryuха 40 2008 года. Вот возьмем две одинаковые такие машины, да, им уже по 14 лет на сегодняшний день. У одной может быть, ну, реальный пробег 250 тысяч, а у второй может быть 400, а то и 500. Поэтому выработка стабилизатора будет разная у каждой машины. Они изначально идут с 23 диаметром. Все же полиуретанщики делают на миллим меньше, под выработку. Так вот, у кого меньше будет пробег, ему может она и подойти, и скрипеть она не будет. А у того, у кого точно такая же машина, там уже пробег 400, а то и больше, то у него уже выработка, естественно, тоже будет больше. Ему может быть уже миллима и недостаточно, ему надо на 2 миллима делать. Не забываем заходить на наш сайт, выбирать себе втулочки, сайлентблоки. Сайт прикреплен в шапке профиля.